Олександром Качетковим. Дякую, що прийшли, пане Олександре. Отже, можливо, Можемо говорити про це про те, що це одна з топ-тем тижня. Та лист лист Турчинова, відповідне подання служби безпеки України, відповідна позиція Міністерства юстиції. З вашої точки зору це дозріла Верховна Рада, дозріла наше суспільство. і Верховна Рада тільки так би сказати оформляє, да відгукується на ціна настрої суспільства. Це чергова. Политическая кампания, це спроба прибрати оппонентов с Столько дивити. вариантов, столько да. вариантов попробуй выбрать. Ну, я бы так сформулировал: не сколько дозрело общество mm -hmm. и политическая элита, сколько достала коммунистическая партия в том виде, в котором она у нас, к сожалению, существует. Я хотел бы обязательно разделить две вещи. Коммунистическая, социалистическая идеология да. и коммунистическая партия Украины и ее конкретные руководители, носители и функционеры. Две большие разницы. Запрещать идеологию глупо, бессмысленно, неэффективно, это если вы хотите разогреть тему, чтобы люди как можно больше заинтересовались и пошли в эту тему, то ее надо запретить. Моментально появляется интерес идеология, как бы все поделить, некая социальная справедливость, и существует в мире всегда примерно 10-12% любого благополучного общества являются носителями такой идеологии. В сложные моменты общества до 15 и даже выше процентов. А вот то, что происходит у нас, на мой взгляд, это чрезвычайно циничное и чрезвычайно некрасивое явление, которое паразитирует на нашем обществе и на нашей политике. Дело в том, что когда ну, раньше были там коммунисты, комиссары, когда они там первые поднимались в бой, ходили, ну, жили там чуть ли не в проглое все такое. Да, мы знаем эти примеры Но определенных. И ценные одинокие приходы. Да, когда человек говорил делай, как я. Наши пытаются говорить, делай, как я сказал, большая разница. Так вот, эти люди, рассказывая о социальной справедливости, равенстве, честности, прочих добродетелей, полностью для себя нарушают все их подряд. Это фарисейство высшей меры. Причем фарисейство не словесное, а не в идеологии, а фарисейство в действиях. Потому что если начать разговаривать, скажем, ну с кем угодно, там, с той же партией регионов, с ее функционерами верхнего уровня, они о коммунистах вспоминают буквально с ненавистью. Mm -hmm. Потому что да, это было в период Кучмы, это было в период Ющенко, но там хоть понятно, и это было в период, в период той же партии регионов, которая была у власти. Любое решение, даже нужное коммунистам, с ними приходилось торговаться должности, Другие, скажем так, преференции, о которых... Последний период, когда коммунисты по квоте получили таможню, это был просто беспредел. Просто... Вот кажется, что человек может как бы наесться от пуза. А вот жадность коммунистических наших вождей, она не имеет никакого предела. Я последнее время работал начальником Подольской районной администрации. Mm -hmm. Начальником отдела аналитического отдела. Ну, одним из руководителей по факту. Mm -hmm. И у нас в офис коммунистической партии mm -hmm. ну, да, находился. Mm -hmm. И были периоды тетушки. Там, mm -hmm. все. И после майдановский период, когда народ не знал, чем заняться, мы тут же с помощью афганцев организовали некую самооборону. Вместе с милицией. Нормальная совершенно милиция. МЧС привлекли для охраны общественного порядка. Так вот, у нас несколько было налетов на офиском партии. Mm -hmm. Несколько налетов. Их там пытались эти сейфы из Сейфов полно. Сейфов, просто Ніхто не хотів захищати. Ні майданев, ні міліція, ні афганці. Всі ніхто не хов. А хотів. я дозволю себе перервати. В Межгірі знайшли купу всяких паперів. Та да. частина оприлюднена, чими мої колеги, зокрема Дмитро Гнап і його так. товариші, працюють. А якісь документи компартії там залишились в офісі, чи вивезли всі до слова? Вивезли. Все. Значит, э... Они свои документы успели забрать не все. Mm -hmm. Значит, Майдановцы часть документа вынесли. Но я абсолютно убежден, что интересных документов с точки Там зрения нет. следствия нету. Mm -hmm. Большая часть вопросов решалась куарно, причем mm -hmm. циничность еще отдельно. Если решали какой-то финансовый вопрос за какое-то голосование, верхушка. Mm -hmm. Забирают себе 80% того, чего они нарешали, 20% по остальным депутатам, а до партийных организаций, на которые они опираются, не доходит практически. А как вы оцениваете взагалі существование их мережи, ступень жизнеспособности Пита Майдана? Дело в том, что они всегда опирались на ветеранов, которых, к сожалению, становится все меньше и меньше, и на молодых приспособленцев, которые увидели в этом средства для підняти. обогащения и подъема Социально. по социальной А то, что происходит в Донбассе, по Донбассе, Луганщина, это их базовые электоральные да, районы, ну, были. Але те, що там відбувається, то був міністр Петренко, який казав про те, що є принаймні так я його зрозумів, що є реальні факти задокументовані, коли керівники, лідери місцевих партосередків закликали людей до захоплення адміністративних будівель і вчинення інших правопорушень. Це є те, що відбувається на Донбасі з вашої точки зору. Це іде ідеологічна кампанія, це боротьба Ні за світлі ідеали? це кримінальне шумовіння, це можливість пограбувати. Що це? це? судорожная попытка защитить и сохранить тот удобный мир, в котором они жили. Когда они рассказывают про социальную справедливость, когда они клеймят позором капитализм, а сами живут и пользуются всеми этими капиталистическими благами. Стоп, стоп, стоп. Я, я, хочу зрозуміти. Вы говорите про то, что эти люди с автоматами намагаются защитить, припустим, умовного Рената Ахметова, умовного Ивана Иваненко, Данила Яневского, Александра Качеткова и та других местных олигархов? Не совсем. А когда как? коммунисты там, украинскую мову, значит, поджигают этот социальный конфликт, uh -huh. они пытаются сохранить свой мир, когда uh -huh. они, там, заходя в парламент, будучи парламентской фракцией, uh -huh. они имели небольшой процент, но могли банковать, когда uh -huh. их не хватало до это принятия каких-то да. решений. И они на это получали должность, преференции. Это мне понятно. Да. Вы говорите про то, что они пытаются сохранить свое. В нашем распоряжении есть... І не тільки в нашому. Величезна кількість фактів, які говорять, що своє вони зберегти не, не збираються, вони намагаються зберегти наслідя когось іншого. Кого саме. Давайте подивимося разом, якщо можна. Поди или пересурдає? Подивимося. Зараз, якщо вони нас почують, мої дорогі колеги, покажуть нам відео про те, як на Донбасі обстоюють інтереси Володимира Путіна, власне, фактично в Маріуполі. Я би уточнив. Це, будь ласка, якщо можна, покажіть нам це. Не можна, мабуть, а написано що можна. То було 2 березня. А можете добре? Якщо можна, Нет, отже там ніколи міс... комуністичної ідеології. Отже, міс. Ні, ні, давай вони зараз покажуться. Між іншим, все одно не комуністична ідеологія. Оце от картиночка. Бачите? Mm -hmm, mm -hmm. Це не комуністична ідеологія, це мораль. Це мітинг на підтримку Путіна і за збереження путінського чи інсталяцію путінського наслідня на території сучасної Савка, України. Па -па. Да. Савка, а де тут місце комуністам? А їм подобається ця жизнь. М? А їм подобається ця жизнь. Їм подобається совок, в якому все організовано і все вирішується. Але Путін прийде комуніст. А чего? А Зюганов прекрасно себя чувствует при Путине. Но полностью коммунистическая партия в России полностью встроена. Более того, наша КПУ имеет теснейшие производственные связи с ними. В ряде случаев, когда надо было, честно говоря, решать вопрос, в прежние времена мы заходили через Москву Зюганова, спускалась команда сюда, и все решалось прекрасно в систему Путина, имперскую систему Путина, коммунистическая идеология абсолютно хорошо ложится с этой реставрацией Украинка. А хотя она не да, Украина. и коммунисты наши прекрасно, а это им тоже близко. Они за Путина, потому что они внутри такие. Есть. Перспективы развязания этой кризиса на Сходе, называемые ее и так. Фактически, Появились. факты Расскажите, пожалуйста, людям, как вы это оцениваете. Появились. И в чем они полягают? Да, и я долго там буду кровь Пункт номер один. К сожалению, наша страна и ее силовые структуры оказались абсолютно не готовы не только к хитрой тактике так называемой гибридной войны, угу. которая существует, но и просто оказалась не готова наша силовая структура к каким-либо серьезным боевым противостояниям. Если вы помните, были там случаи по МВД, там, в Одессе угу. или двух каких-то там чеченских там, боевиков, так поднималась, я не знаю, чуть ли не полк милиции, чтобы взять двух, двух каких-то головорезов. Когда их эти головорезы стало не два, стало числе 100 тысяч, и наша система явно дала сбой. Раз. Самая главная вещь. Если путинские бойцы заходили в Крым, и их-таки, да, небольшая часть, но заметная, приветствовала там с цветами и песнями, и плясками, то, к сожалению, когда наши бойцы от или скажем, те же насгвардия заходит в донецкие города, их, мягко говоря, не всегда приветствуют. Более того, всячески противодействуют. Боевики, которые там находятся, всячески изобретают возможность, чтобы спрятаться за местными жителями. Снайперские точки устанавливаются в жилых домах, в жилых квартирах, в детских садах. Мы не готовы мы про это да, мы много про это говорили, да. но. про перспективы. Про переход. Эту проблему можно решать эффективно изнутри. Угу. Пункт номер один. Они должны понять, к чему, там все жители Танчани должны понять, к чему придет продолжение вот этой вот донецки. А это Понять? Mm -hmm. А это действует на уровне инстинкта. Перестают платить, mm -hmm. начинают грабить твою машину, не дай бог, кто-то из родственников попал под раздачу, получил там битой по голове, mm -hmm. потому что шел. Это начинает постепенно доходить, mm -hmm. что если эта жизнь будет продолжаться, бегающие люди с автоматами, Ренат Леонидович сказал совершенно правильно, бегание с автоматами ⁇ не защита интересов Донбасса. Mm -hmm. Что может да, дать новый Донбасс в Украине? Так я сейчас договорю. Прошу. И когда и население, и крупный бизнес начинает понимать, чем это для него он начинает действовать. Я абсолютно убежден, что у крупного бизнеса Донецка ресурсов ну, не меньше, чем у крупного бизнеса Днепропетровска для решения этих проблем. Ну не меньше. Просто надо понимать, знать ринат Леонидовича Ахметова. Вот. Я не маю чести. А? Я не маю чести. Не всем повезло в жизни. Да. Ну, не могу сказать, что являюсь там да, очень да, близким знакомым, но да, знаком с его биографией в том числе. Факт тот, что он очень тщательно, старательно и неуклонно уходил от мрачного прошлого, своего там такого хулиганского и все далее. Очень. И сколько раз возникали реальные ситуации, когда ему надо было бы применить силу, и проблема была с Он своим людям говорил, нет, мы не такие, мы уже культурные, такие. мы уже цивилизм. И вот он попал в эту ловушку. В прежние, там, лет 15 назад, Ренат Леонидович разогнал бы эту публику в течение недели, да. просто в течение недели. Сейчас он таки понял, что надо будет, кроме призывов и гудков, очевидно, надо организовывать население. Очевидно, нужно объяснять, очевидно, нужно действовать. Элита Донбасса переходит к действию. Что может дать Новый Донбасс Новой Украине? там маса умних, талановитих, цікавих людей з хорошими характерами, сильними характерами, здатне преодолевать трудности. Кстати, нам нужны такие люди, способные преодолевать трудности и нести на себе груз ответственности. Угу. Кстати, там золотые студенты, историки, филологи, украиноязычные. Звучить як казка. Вони багато говорили про те, що їх не чує Київ. А так. вони самі себе чують. От здатний Донбас почути самого себе. Одна з моїх гостей, коли я запитав, що змінилося в Маріуполі з часів фільму Пічула маленька Вера», вона сказала, нічого. Ну, нічого не змінилося. Це 88-й рік. Тен, тут проблема в тому, що вони вкладувалися в на інший сміс. Нас не слышать в їх поніманні, що ми сказали, ви зробили. Ось вот що значить нас слухати. Мы сказали тут чё? а вы тут взяли и быстренько исполнили. Вот это нас слышит. Да мы их прекрасно слышим. Но мы не можем всей страной, всей страной выстраиваться в рамках вот той парадигмы, которую может приложить Донбасс. Все решаем силовым образом, все настаиваем на, на характере, все берем, так сказать, горлом и напором. Я много общался с Виктором Федоровичем Минаковичем. Главное его проблема. Ну, это певчить. В 1997 mm -hmm. году это был совершенно другой человек. Mm -hmm. Я был в шоке, когда я увидел его на посту президента, как он изменился. Смысл заключается в том, что он так и никогда не сумел понять, что Украина это не Донецкая область. Mm -hmm. И то, что там работает, не работает у нас совершенно в масштабах страны. Люди оттуда нужны, люди оттуда могут быть лидерами. Те, которые готовы встраиваться в наш европейский тренд, Это... Милости просим к нашому шалошу. Ви згадали слово сенс уживаєте. Чи здатний з вашої точки зору в цій умовній новій Україні? Ми не знаємо, якою вона буде, ми тільки можемо сказати, якою вона би, якою би ми хотіли її бачити. Співіснувати ці два сенси, ці дві, не зовсім співпадаючі між собою системи ціннісні? з трудом, ну mm -hmm. да. так. Да. Де тут... межа компромісу. Общие национальные интересы uh -huh. должны быть основой любого компромисса. Uh -huh. То, о чем говорит лидеры осмысленные лидеры Донбасса. Украина единая, и Донбасс в составе единой Украины, это та база, на которой ну, можно Децентрализация влады. влады, я правильно вас и? разумею? Кроме того, Безусловно. децентрализация влады, выборность местных руководителей, ликвидация института представителей. А факту Донбасс всегда, правильно? по факту, экономическую и политическую самостоятельность, автономию очень большую имел. Очень. Угу. Они решали всегда через верх, имели самостоятельность. Почему им не дать эту юридическую Всім, То, що не сім це означає всій країні від Ужгорода до Луганська. Почему? Від суд а кого ми боїмося? Ні, та я тільки за кого ми боїмося? Ми у нас он, на Падолі тільки... стоїть пам'ятник самоврядування Магдебурського про кого ми боїмося? В Європі пам'ятника у нас є. Одна хвилина залишилася, на жаль, і у мене правдоподібна півтора простих питання. 25 травня вибори президента. Какую прокинется страна на 26 апреля вранце с вашей точки зрения? С какими почутьями, с какими думками? К сожалению, в большом напряжении. Угу. Самая главная проблема предстоящих выборов, чтобы они были признаны не столько Россией, переживет там Путин со своим признанием, мне очень интересно, а чтобы... Части Украины признали это, более того, политическая элита. Я чего боюсь, честно говоря. Побеждает такой-то человек, другую соперник его во втором туре, если второй тур mm -hmm. произойдет, не признает и начинает раскручивать реванш. Это смерть mm -hmm. страны. Mm -hmm. Вот это, не дай бог, бы, произошло. Мне хотелось бы, чтобы так как в Штатах еще не посчитали, А конкурент дзвонить своєму сопернику, поздравляю, ви президенти. Да. Зовсім останнє питання. З вашої точки зору, ці елітні групи в Донбасі, політичні, силові, економічні і тому подібне. Вони здатні прийняти простягнуту їм мирну руку з Києва. Перш за все, простягнуту руку громадського сектору, який так само, як вони не урядом, який так само, як і вони вимагають. Збереження територіальної территориальной децентралізації децентрализации власти, захисту прав человека, приватной власності и так далее судовые реформы и так далее не так далее. единоразовое действие mm -hmm. а как процесс да. как процесс не, как, процесс, как без... процесс безусловно дуже дякую на цій ноте александр Кочетков, політичний аналитик был гостем наших